так я пришла на дачу сегодня. Шла, хотела купить лопату. И зря я ее не купила. Это я взяла лопату у соседа, чтобы пробиться к себе на участок. Вот как замело. Посмотрите, что. Вот, я чуть-чуть откопала. Вот так у нас метет. Вот такую я тропку от дороги прорыла. Хорошо сосед был на даче. Побежала к нему, говорю: Руслан, выручай. Не попаду к своим, не пройти мне. Вот так было все сплошняком. Вот такая высота снега. Смотрите, что? Посмотрите, как вообще просто засыпает. Это было у нас все расчищено на ширину машины практически. Вот. И пока я кормила животных, вот сколько уже насыпало. Сейчас я буду прочищать, потому что иначе завтра будет то же самое, что сегодня. Тут уже мне по половину ноги. Представляете, какая метель, как заметает. Это со вчерашнего дня.